Поскольку сегодня на улице холодно, я решила сегодня убирать в своем летнем домике. Здесь тоже работы очень много. Этот домик неотапливаемый. Ну, а если не отапливаемый, конечно, здесь скопилось за зиму много ненужных вещей. Видите, какой здесь образовался бардачок. Вот это все мне нужно убрать, расставить по своим местам, повытирать пыль, пол. Видите? Здесь еще есть комната. Но в этой комнате будем убирать в следующий раз. Сегодня я не успею. Да и зачем перетруждать уж так сильно себя. Все надо сделать постепенно, чтобы это было в удовольствие. Я по принципу, если хочу что-то сделать, сделаю. А если настроения нет, я не делаю. Поэтому пока у меня сегодня настроение убрать в этой комнате, я с удовольствием буду это делать. Итак, приступаю. Всем добрый день, всем хорошего настроения. Мне показалось здесь холодно, я разожгла камин. Я на завершающем этапе. Сейчас я вам покажу. Сейчас отчитаюсь за свою проделанную работу. Камин горит, аж гудит. Здесь я убрала. Стекла запотели просто такие мутные. Здесь я убрала, видите, чистенько. Здесь я убрала. Осталось мне немножко вытереть полы. И работу я сделала. Ну, отлично. На этом пеньке я сижу обычно у камина. Думаю. Моя стихия — камин, огонь вернее, и вода. Я могу часами смотреть как на воду, так и на огонь. Нравится мне огонь. Просто мало времени сидеть у камина. Всегда какая-то работа, всегда что-то нужно сделать. Сам себя забрасываешь работой, наверное, никому не нужной. Нужно больше думать о себе. Уже в таком возрасте, что уже пора бы и отдыхать. Но когда живешь в частном доме, и это недостаток того, что ты живешь в частном доме, здесь очень много работы. Иногда действительно придумываешь себе, можно этого не делать. Но если ты уже придумал, так уже делаешь. Вот такая моя философия. Поэтому давайте сделаем вывод. Будем меньше работать, больше отдыхать. Потому что все-таки работа, она забирает много сил. И мы быстрее стареем. Я в этом уверена. Ну все, порядок. Дело сделано. После уборки увидела, что нету сахара. Иду по сахар. Занесу сахар домой. И пойду на прогулочку. С большим удовольствием. Купила сахар. Вот сахар.
здесь 5 килограмм. Хватит надолго его. Сахар у нас 1 килограмм по 16 гривен 60 копеек. Иду и никак не могу посчитать, сколько же стоит сахар, если перевести в рубли и в доллары. Видите, без калькулятора никак. В рублях это будет где-то 40 рублей, а в долларах это будет где-то 60 центов. Ну так. Это за килограмм. Итак, ветер утих. Можно идти на прогулочку. Ноги почему-то привели меня сюда. Так, я не задумывалась. Шла. Считала, сколько, как перевести гривну в рубли и доллары. И ноги повернули сюда. Но сейчас, мне кажется, я на сэкономленные мною за февраль деньги, которые я отложила в конвертик на посещение кафе, наверное, я сейчас пойду туда, посижу в кафе немножко. Мне кажется, я сегодня заслужила. Забыла посмотреть конвертик. Там, по-моему, больше 80 гривен еще осталось. Я была в феврале всего 2 раза. Первый раз я потратила 25 гривен, второй раз, по-моему, 36. 25 и 36 это 61 гривна. Ой, у меня еще там много. Можно пировать. Пошли в кафе. Вот я пришла в кав'ярню. Сейчас аккуратно перейду дорогу. Second hand. А следующий вот кафе. Заказала штрудель и какао. Все очень вкусно. Просто здесь музыка играет, и я ем молча. Все было очень вкусно. Штрудель и какао. Но они недавно открылись, поэтому у них пока все очень вкусно. Там все время играет музыка. Поэтому я там не снимала. Да и что там снимать, вы уже видели это кафе. Кафе как кафе. Иду домой теперь потихоньку. Сейчас посмотрю, сколько я уже находила шагов. Что-то мало я сегодня шагов находила. Всего 4100 шагов. Это 2 километра 700 метров. Ну, пока дойду домой, это будет 3 километра. Маловато. Но больше мне ходить не хочется. Сейчас иду домой и буду отдыхать. А вас я благодарю, что провели день со мной. Ставьте лайки, если вам понравилось. Подписывайтесь, кто еще не подписался. А я прощаюсь с вами. До свидания.